Вышел я на такую большую, огромную поляну. Это тоже покос. Как видите, такая тут травка подрастающая. И полностью все здесь заросло одуванчиком, который сейчас, конечно, закрыл свои бутоны. Вот мы видим одуванчик не раскрывшийся, потому что погоды нет, солнца нет. И, собственно говоря, вот одуванчик, он такой, не любит он пасмурную погоду. Но я представляю, какая красота здесь может быть, когда выйдет солнце из-за туч. Здесь все расцветет желтеньким. Мы можем наблюдать, как здесь кругом и повсеместно проводят опашку. Это такая хорошая противопожарная мера. Опахивают колки. И вот таким образом не дают распространяться огню. Потому что здесь очень часто бывают степные пожары. Птичьи гнезда. Как же птицы умеют ловко их прятать. Казалось бы, обычная трава, растительность, ничего особенного. А тут, смотрите, идешь, и раз, гнездо. А тут еще 5 яиц. А это гнездо лесного конька. Маленькая птичка, по виду как воробей, такой же серенькой окраски. Ну вот, делает такие гнезда в траве, прямо не на деревьях, а вот прямо на земле. Вот видим 5 яиц такого шоколадного цвета в крапинку. Ну, лесных коньков я уже снимал и не раз. Видеокадры у меня есть. Но сейчас беспокоить птиц не будем. Просто вот очередная находка. Гнездо конька лесного. Тут такая поляна. Как везде, обычно тут одуванчики цветущие. Красота. Так, а вот здесь вот прямо через вот это вот поле с одуванчиками было обнаружено студентом Сергеем еще одно гнездо. И тоже лесного конька. Но здесь, что удивительно, яйца. 5 яиц, но они не такого коричневого шоколадного цвета, а такие как бы серого цвета, что ли, я бы сказал. Вот давайте посмотрим вблизи. Какой-то муравей ползает. 5 яиц. Гнездо сплетено из травы, из растительности всякой, которая здесь поблизости. Вот так обычно выглядит гнездо лесного конька. И тоже показываю биотоп. Полянка, опушка леса. Тут дальше березово-осиновый колок. Ну и само гнездо еще раз. Ну, косули в этих местах действительно просто обнаглевшие. Сейчас вот косуля от меня была, ну, я думаю, метрах
в 20. То есть чуть ли не руками можно было ее ловить. Была она вот здесь, как вы заметили. А я сейчас нахожусь вот на этом уровне. То есть вот отсюда до вот этого кустика березы. Не могу понять. Я сначала подумал, что она вообще больная лежит. Нет, нормальная косуля. Когда я уж совсем стал прям на нее идти, ну, видимо, она тогда уже услышала. Вот такие дела. Ну что, дорогие друзья, возвращаюсь обратно. Оставил компанию орнитологов. Они будут продолжать еще дальше свои научные исследования. Позади многие сотни километров, и предстоит еще проехать много. Но зато есть масса приятных впечатлений, интересные научные открытия, множество птиц, гнезд. Да и просто хорошие посиделки у костра в компании старых друзей. Ведь с Владимиром я уже не первый раз выезжаю в поле. В этот раз мы обследовали Шумихинский район Курганской области. Была дождливая погодка, но это тоже не испортило настроение. Но сейчас нужно ехать, возвращаться в деревню, заниматься пчеловодством и много-много еще чего нужно там проделать. Немножко грустно оставлять эти гостеприимные места. Действительно, здесь было очень красиво, может быть, потому что мы попали на такое чудесное место, одуванчиковое поле, покосики такие, не очень заросшие. Прекрасно провели время. Как обычно, нашлось множество птичьих гнезд. В общем, все было хорошо. Ну, на этом пока. Смотрите мои видео на YouTube. До свидания.